Как избавиться от бронхита и затяжного кашля? Как защитить иммунитет бронхолегочной системы и всего организма в целом? Приветствую вас, друзья и гости моего канала. Меня зовут Олеся. Я являюсь прежде всего довольным клиентом и консультантом компании Сайберин Wellness «Сибирское здоровье». На своем канале я рассказываю, как с помощью натуральных продуктов сохранить здоровье, молодость и красоту. И сегодня речь пойдет о комплексе, который называется Immunobox. Вот так вот он выглядит. Этот комплекс отлично поможет при хронических бронхитах, переходящих в пневмонию, а также при затяжном кашле, благодаря, конечно же, своему мощному составу. Состав содержит экстракты, тренирующие иммунные клетки. Полностью растительный состав, только травы и экстракты. Давайте разберем более подробно. Здесь вот такие 30 пакетиков, в каждом пакетике по 3 капсулки. И здесь в составе есть арабиногалактан. Это мощный продукт, который является пребиотиком, прекрасной пищей для наших полезных микроорганизмов, которые тренируют иммунитет бронхолегочной системы. А как известно, 60% иммунных клеток находятся в кишечнике. Помимо арабиногалактана в составе также есть эхиноцея. Эхиноцея, она сильно усиливает продукты для иммунитета. Она помогает организму снимать воспалительные и также инфекционные процессы. Далее в составе есть цинк. Цинк представлен в хелатной форме. В этой форме он лучше всего усваивается. Он является отличным иммуностимулятором. Вообще иммунобокс он содержит 206% цинка от суточной нормы. 206% цинка от суточной нормы, соответственно, который не превышает адекватный уровень потребления. Здесь также есть в составе женьшень. Это природный адаптоген, который обеспечивает энергией нашей клетки, он тонизирует и усиливает иммунитет. Экстракт шалфея, подорожника, ромашки, чабреца, они оказывают в совокупе противовоспалительное, бактерицидное и жаропонижающее действие. Вообще комплекс содержит очень хорошую дозировку витамина С. Здесь 356 мг, это 396% от нормы потребления, что, конечно же, не превышает адекватный уровень потребления. Витамин С, он связывает свободные радикалы, которые формируются в период жизнедеятельности вирусов в организме, усиливает защиту от инфекций. Такой богатый состав, он формирует просто непробиваемый иммунитет, он защищает бронхолегочную систему и придает также силы на каждый день. Очень хорошо с ним восстанавливаться после, например, перенесенных заболеваний, таких как ковид. Как я уже сказала, обратите внимание, те, у кого хронические бронхиты, переходящие в пневмонию, затяжной кашель. И это, друзья, ваш продукт, он вам поможет в этих вопросах. Ну а если у вас остались вопросы, пишите, задавайте их в комментариях, я буду рада ответить. Свои контакты, ссылку на сам продукт я оставляю под видео. Кто хочет экономить на своих покупках, да, ну а кто же не хочет сегодня экономить, можно пройти по ссылке, зарегистрироваться и уже покупать с кэшбэком от 5 до 25%, как клиент, либо как партнер. Также нажимайте на колокольчик и подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить интересные видео. Ну а я, друзья, прощаюсь с вами. Желаю вам отличного настроения на весь день, хорошего, позитивного времени суток. Всего доброго, до новых встреч!